был огуречек, он был маленький. Огуречек жил на грядке из зеленых листочков. Как-то раз он захотел погулять. Мама говорит: огуречек, огуречек, не ходи на тот конечек. Там мышка живет, тебя хвостик отгрызет. Папа говорит: огуречек, огуречек, не ходи на тот конечек. Там мышка живет, тебя хвостик отгрызет. Огуречек не послушался и пошел гулять. Мышка увидела огуречка и побежала за ним. Папа говорит: говорил я тебе, не ходи на тот гонетик. Там мышка живет, тебя хвостик отгрызет. Мама говорит: огуречек, огуречек, я же тебе говорила, не ходи на тот конечек. Там мышка живет, тебя хвостик отгрызет. Тут из сказки конец, а кто слушал, молодец.